Куда бежит, знает стадо, и никому не надо лишних слов об этом слышать. Но слушай, я так не могу жить. Предпочитаю искать то, что выше, не то, что я до этого об этом от кого-то слышал. Искатели истины нынче не счесть, но среди них есть мало тех, кому до истинного дела в самом деле дело есть. Слова стоят дешево, поступки весят, но трудно идти с ношей. Из миллионов людей, стремящихся к истокам, ненароком один становится пророком. Из тысячи пророков, стоящих у истоков, воды глоток едва берет один или два. Истина одна, и не нуждается она в особых подходах и мнениях оригиналов и гениев. Солнце не зависит от тени, настоящая цель сияет без тени сомнений. Сумасшедший этап сегодняшний. Установка дверки. Вот такая дверка со съемной ручкой, чтобы она не грелась. Раз там топишь, положил, надо тебе подкинуть. Не надо тряпку брать. Ручку одеваешь. Вот так мягенько открывается. И... Тырин! Здесь капец, сколько я провозился вот с этим всем. Вы не представляете. Здесь везде нужно зазоры выдержать. Всякие там базальтовые шнуры, ваты, растворы. Короче, все тут четко. И вот так вот оно. Смотрите. Опа! Я хочу скорее посмотреть наш домик. Тырин! Класс! Прячется душа. Не сдавать, не сдаваться, отдавать, не обижаться и не обожать. Так много в этом мире боли, а я всегда мечтал выпустить из клеток голубей на волю. Кто-то бежит непонятно куда, кто-то ждет чуда, как книги листая года. Каждому свое, мне стало ясно теперь, я должен четко видеть свою цель. Кто-то бежит непонятно куда, кто-то ждет чуда, как книги листая года. Каждому свое, мне стало ясно теперь, я должен четко видеть свою цель. Вы еще спрашиваете, готов ли уже? Ну, уже полным ходом готов. Посмотрите, какая тяга. Так это он еще сырой и на улице лето. Что ж будет зимой? От этой тяги не будет спасения. Так и топится ж и вверх. Туда ж пошли радиаторы отопления, на секундочку. Дымоход готов, все дела. Ну, ребята, что я вам могу сказать? Ну, это просто огонь. Понимаете, нет? Так. Я счастлив.